Задумывались ли вы когда-нибудь, насколько важны наши легкие? Каждый вдох, который мы делаем, поддерживает жизнь в нашем теле. Но что происходит, когда эта система дает сбой? Заболевание легких– это серьезная проблема, которая может коснуться каждого. Одышка, хронический кашель, постоянное чувство нехватки воздуха– это не просто дискомфорт, это сигналы, которые нельзя игнорировать. Многие из этих проблем начинаются с одной вредной привычки– курения. Неважно, что вы выбираете– обычные сигареты или модные вейпы. Вред для легких колоссален. Давайте разберемся, как это работает. При курении в легкие попадают тысячи химических веществ, смолы и токсины. Они оседают на нежной ткани, вызывая хроническое воспаление. Со временем это разрушает альвеолы, крошечные мешочки, где происходит газообмен. Легкие теряют свою эластичность, дыхательные пути сужаются. Это прямой путь к таким заболеваниям, как хроническая обструктивная болезнь легких или Хоббл, эмфизима и, конечно же, рак. Вы можете думать, что вейп безопаснее, но это не так. Аэрозоль от электронных сигарет содержит тяжелые металлы и химикаты, которые тоже вызывают воспаление и повреждение легочной ткани. По сути, вы меняете один яд на другой. Проблемы с дыханием, которые появляются у курильщиков, это крик вашего организма о помощи. Но есть и хорошие новости. Даже если вы курили много лет, отказ от этой привычки – лучший шаг к восстановлению. Организм начинает очищаться почти сразу. Да, легкие не восстановятся полностью за один день, но со временем их функция может значительно улучшиться. Что же делать, если проблемы уже начались? Современная медицина предлагает множество решений. Во-первых, обратитесь к врачу. Только специалист может поставить правильный диагноз и назначить лечение. Это могут быть лекарства, которые расширяют дыхательные пути и снимают воспаление. Важнейшей частью реабилитации является дыхательная гимнастика. Специальные упражнения помогают укрепить дыхательные мышцы, улучшить вентиляцию легких и научиться правильно дышать, чтобы справляться с одышкой. Существуют целые программы легочной реабилитации, которые включают физические нагрузки, обучение и психологическую поддержку. Помните, забота о легких – это инвестиция в ваше будущее. Откажитесь от курения, больше двигайтесь, дышите свежим воздухом и при первых же тревожных симптомах обращайтесь к врачу. Ваше здоровье в ваших руках. Спасибо за просмотр. Если это видео было для вас полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь им с друзьями. Берегите себя и свое дыхание,